Васек. Васек, иди сюда. Папа, выложите это видео на мой канал YouTube. Не трожь руками. Сюда, Василия. Почему ты сюда пришел? Ну, давай. Будет ничего? От такого количества. Скажи привет. Папу снимай, меня сюда не надо. Чего? Нет, ну пора. Хороший нож. Да пакетик надо. На. Ти хоч не маєш відео? Шашлик сними. Мясо. Зачем ти його кров'ю облив? Кого его? Кота. Ну кота зачем снимать? У нас такой есть. Одноглазый. Вот та маленькая рыбка вот эта. А вот это. Вот это. Сколько там где кусочек? Ну что тебе, блин? Джек, поближе вот подойди, скажи, смотри, вот вычищаем, рыбку чистим, там вот стейки жарятся. Вы ставьте лайки и комментируйте. Да. Ставьте лайки и комментируйте. Тут грибочки вот жарятся. Стримить можно. Ты простримил? 3 минуты даже прошло. Ого, 3 минуты пришло, что там наснимал? Стримить нужно час. Сейчас. Крестному отправить. А у меня нет его. А вот она. Сразу 2 камеры там. Нашла? Папа, Спасибо большое, что наступил на я хочу, Хотите еще? я хочу выложить это на YouTube. Как нужно Не назвать? надо на YouTube ничего вылаживать. Почему? У меня есть канал. Я знаю.
А я выложила ролики. Я давно... Два салатика готово. Ось я на мой телефон. А где? Видео, В кармане, нет? В кармане. Вилочка.